Бабушка идет за 80 лет в одной ночной рубашке. Вот такой рукавчик, ситцевая рубашка, без носков, не тапочки какие-то шлепки на ногах. И вот по этому гололеду она идет. Я, конечно, подошла с вот таким синяком. Вот с таким синяком под глазом. Я, конечно, подошла спросила, бабушка, откуда вы? Давайте я вас домой отведу. А она рукой машет, что она вот оттуда куда, от, откуда вот показала мне по Первомайскому. Это я не хочу, деточка, я не хочу. Тут вот по нижней геопе на Первомайске поворачивает машина, импортная, синяя, невысокая такая, ну темная. Они с нами поравнялись. Выскочила женщина, молодой парень и водитель. Они за эту бабушку и в машину. Бабушка меня так вот схватила и не отпускает меня, я не хочу. Машина спросила, а вы кто, откуда вы? И парень молодой говорит, мы с Хосписа, как бабушка ушла, мы не видели, не знаем. Вот это то, что было. Это было буквально перед Новым годом, ну, может дней за 10. Вот Почему и... они дальше, милиция этим не занялась? Может быть, если бы милиция, приехала, составили Конечно. протокол, поехали сюда. Может быть, этой трагедии бы и не было. И Почему? до этого хосписа, там это здание было построено не для хосписа. Там и наркопритон был, там и вот этот парная студия. студия. Я живу через забор и 15 лет с этим борюсь. Я их видела. Они потихонечку выходили на... Ну, не все, естественно. Очень мало выходило. Там на крылечке они сидели, они разговаривали с сыном, со мной. Э, слышала по телефону, кто-то плакал, кто-то жаловал. Там хостел с другой стороны по улице, там как, реабилитация наркоманов. И я так понял, они... Ну, как их не... Реабилитация, они ухаживают за пожилыми. Гуляли старики по улице, есть, скорее не сумасшедшие, ну, ну, то есть или бабушки такие уже лет 90, с чем-то, которые уже еле ходят, или ну, такое впечатление, что немножко, как поехала. что поехало. тоже, я думаю, для соседей мало радости, потому что ну, практически каждый день проезжает машина, увозят тела, ну, то есть, каждый день через день.